Всем привет, моя снова Лера. Сегодня я расскажу о таком, казалось бы, маленьком, но достаточно вместительном кошелечке Hello Kitty. Начнем мы, как всегда, фона. Этот кошелечек черного цвета с принтом бледно-серых, белых и розовых сердечек. Также тут есть бледно-серые, розовые и белые надписи Hello Kitty. И также таких же цветов изображения самой Hello Kitty, точнее ее мордочки. В этом милом кошелечке есть два отделения. Сам он сделан из кожезаменителя. Давайте посмотрим первое отделение. Оба отделения в этом кошелечке открываются вот на такой застежке. Внутри оно такое вот атласненькое, я бы сказала. И в него поместится достаточно много мелочи. То есть он достаточно такой большой и объемный. Давайте откроем следующее отделение. Оно точно так же крепится на таких же пуговках. Значит, вот так вот мы открываем. И видим, что тут очень много всяких тоже отделений. Здесь вот он внутри тоже такой атласный. Это отделение под большие денежки. Здесь отделение под карточки. То есть я могу карточку динозаврика, к примеру, запихать. Вот так вот, да. Сюда влезет еще очень много карточек разнообразных. Далее из отделений здесь есть вот такое вот отделение с прозрачным кармашком, в который можете положить какую-то бумажку или что-нибудь в этом роде. Эти прозрачные вставочки, как вставочка под кредитные карточки и как вставочка вот в этом прозрачном окошке, сделаны из материала, похожего на такой, что ли, пластик, очень-очень мягкий и прозрачный. Кстати, такое видео, это почти расплавленный такой пластик. Он уже ближе к такому матерчатому бумажному материалу, я бы так сказала. Внутри кошелечек здесь точно такой же, как и снаружи. Черный кожезаменитель с принтом серых, розовых и белых разнообразных сердечек, надписи Hello Kitty и изображений киски. Это было все о таком милом кошелечке Hello Kitty. Пока-пока!